Професор фізичної культури, чемпіон зі стрибків у воду і акробатики Джордж Нісен у 1930 році побудував перший дослідний зразок батута у своєму гаражі, приклавши частину полотна до шарнірної металевої структури і використавши еластичні джгути. Гарни стрибки очень скоро стали популярными в Америке, а потом и у Европе. Меня привел отец, он работал, а школа была вот на проспекте Карла Маркса, бывшем, высшей европейской школы. Он мимо проходил и говорит, сынок, там в окне прыгают ребята, такие чудеса вытворяют переворачивается через голову, говорит, давай я тебе подведу. Я пришел, и меня сразу забрали на акробатику. Я побыл неделю на акробатике, неделю забрали на гимнастику. Ну, постоянно проходил мимо дверей, где батут стоял, и заглядывал. Ну, вот. И тренер говорит, что ты хочешь, мальчик? Ты постоянно смотришь это. Вот". Я говорю, мне очень нравится батут. Вместо акробатики и гимнастики хотел бы заниматься прыжками на баттле. Ну так я перешел к ней. Это было в 69 году. Вот. И пока закончил школу, тренировался в Днепре. Здесь выполнил норму мастера спорта. Становился призером Украины. Тогда еще были ЦСУ, Совет Буревестники, Трудовые резервы общества. А в 1974 году я поступил в Киевский институт физкультуры. И по 1978 год учился в этом институте. Зал был очень маленький, где-то примерно вот наш этот зал э, в два раза меньше. Стоял один батут, как и здесь, э, стена, стена, батут. Батут вообще отличался, его называли э, все как. Э, не спорта, так как говорится, крокодил. Он был длиннее, чем на котором мы находимся, и гораздо уже. Вместо стальных пружин резиновые амортизаторы были. Размер сетки ячейки отличался почти в 3-4 раза шире. Поэтому парусность была очень большая и высота казалась низкой. Но на тот момент От, це всі починали з цього батута. Крокодил це єдина тварина, яка не вміє заткувати. Ось і ті, хто виріз з улюбленим алігатором, не здаються, навіть якщо мова йде про синхронні стрибки. Ми стараємося виходимо з цього положення, от як батути, букви «Т» стоять. Ми перед сорінуванням формуємо свою пару синхронну, Вот. То мы, конечно, вот таким образом один прыгает, э, не как батуты параллельно стоят, а буквой «Т». Ну, стараемся, как-то исходить. Но это только касается первый разряд, э, кандидат мастера спорта. А если мастера спорта, конечно, ему уже тяжело. Считается, у нас один рабочий батут для старших, для мастеров спорта, кандидат мастера. А это для малышей. У каждого спортсмена своя высота. Чем выше, тем лучше, потому что это позволяет заявить про свою профессиональную мастерность. Примерно где-то зависеть от уровня спортсмена где-то 8-10 метров высота. И вот буквально два или три года назад вели правила международные и украинские, добавляет оценка техники высоту. То есть сколько человек находится спортсмен в воздухе. Эта высота прибавляется к оценке трудностей и техники. То есть это, в принципе, сделать более полет, как вид нашего спорта, чтобы человек выше прыгал. Ну, понятно, чем выше, тем будет красивее. Я получила первый взрослый разряд в городе Славутич, Киевская область. Я там выступила хорошо. В индивидуальных прыжках я заняла третье место. А у синхронных стрибках медаль завоевать не вышло через простую причину. Просто пошли немного по-разному. Моя напарница не услышала, как я крикнула «Ап!» и мы разъединились. Я пришел в 2008 году. Привел меня с мой отец. Я ему очень благодарен за это. Как второй дом, я не знаю, я уже не могу без этого. Тут своя аура, своя семья уже. И у этой семье есть свои законы, цели и задачи. Но главное это… Высота. Ну Моя. Я люблю высоту цель, цели какой-то самый сложный это пока у меня два с полтора согнувшись, а самый любимый два вперед. На секундомере, если засечь, то 21 секунда это на 10 прыжков. На турнире каждый спортсмен должен выполнить 10 обязательных элементов. На соревнованиях спортсмен выполняет два упражнения. Это одно обязательное, где есть требования, как в наших всеукраинских соревнованиях, так и чемпионата мира и Европы. Они бывают немножко разные, но если наши спортсмены за рубежом выступают на официальных соревнованиях, они должны быть всех одинаковы. Это обязательное упражнение. И произвольное упражнение состоит также из 10 элементов, но спортсмен уже сам составляет это упражнение. И чем сложнее вставить элемент призвольного упражнения, то сложность этого упражнения, элемента, прибавляется к оценке, как я перед этим сказал, за технику и за высоту. И четвертая оценка ⁇ это зоны приземления во время исполнения упражнений. То есть есть определенный квадрат, если потом мы с оператором посмотрим, где снимается ноль в центре, где одна десятая, где две десятых, где три десятых. Вот из четырех компонентов состоит, судьи оценивают два упражнения, обязательные и произвольные. Третий элемент, улетаешь постоянно за сальто, поэтому постарайся сделать центр. Давай. Если что, я подброшу со спины. Не надо дрожать ничего. Работай, работай. На месте. Посмотреть. Я бросаю. И. Оп. Ну ничего, ничего. Ну что ж ты расслабилась все. Одна нога назад отошла. Это же не приход. Где-то в Америке, в цирке, он был как страховочный элемент, а потом стали выступать уже цирковые акробаты на батутах. И постепенно, постепенно он стал вспомогательным э, видом спорта для гимнастики, для акробатики, для прыжков в воду. Вот. И как-то со временем, со временем э, восприняли его как вид спорта и начали уже официально проводить соревнования. то есть началось развитие батута на международной арене, где уже проводились соревнования там, бывший Советский Союз, чемпионаты Украины, чемпионаты мира, кубка. И с 2000 года Прыжки на батуте стали официально олимпийским видом спорта, но только в индивидуальных прыжках. С гимнастики приходят единицы. Это может быть один человек в года набора появится. А в основном сами тренеры ходят по школам и отбирают детей, потому что у нас, как вы уже видите, специфический вид спорта. Высокому очень будет тяжело. Когда он вырастет, там тройные сальто крутит, двойные элементы. Если человек лишний вес, тоже будет очень тяжело. Вот, поэтому мы стараемся отобрать маленьких, худеньких ребят и девочек. Где-то около 30 мастеров спорта. Вот. Мои спортсмены в 1993 году на чемпионате мира среди юниоров привезли из Бельгии по золотой и по серебряной медали. Вот. Это Наталья Кошелева и Алексей Гвоздик. Вот. Спортсмены, наши выпускники нашей школы. Можна зрозуміти і директора школи, який не в змозі збільшити висоту стелі і розміри зали. А молодих спеціалістів не влаштовує тіснота і відсутність перспективи. Школа ДСШ номер 2 сталася єдиною школою, яка культивує від спорту прыжки на Батуті в місті Дніпр і в Дніпропетровській області. Раніше таких школ було 4, 5, 6 школ, була конкуренція. Но сейчас осталось единственное, а с 2000 года прыжки на батуте ⁇ это олимпийский вид спорта, престижный, скажем так, который приносит и золотые медали и очки странам. Ну и тренируемся, как видите, в таком небольшом зале 1978 года. То есть высота этого зала не позволяет спортсменам, ну, скажем так, раскованно чувствовать себя и хорошо тренироваться в полную силу. Ну и не только высота, но и размеры зала, потому что после такого маленького зала, скажем так, комнатки 3 на 3 они выходят в большие залы и теряются в этом пространстве. И им ну, как бы непривычно показывать все, на то, что они, все, что они учили, на, все, на что они способны, скажем так таких больших спортивных комплексах. У нас работают тренеры-профессионалы, многим уже, конечно, но, но, многие уже достигли возраста солидного. Хотелось бы, конечно, чтобы ну, и молодежь приходила, но ну, для молодежи тоже, скажем так, молодежи нужно поработать лет 10-15, чтобы выйти на уровень зарплат скажем, тренеров, которые уже заработают со стажем. Ну и молодежь не хочет ждать, поэтому уходят в шоу некоторые, в европейские шоу, в цирковые шоу, работают там, зарабатывают деньги. Вот молодежь, которая заканчивает нашу школу, мы всем предлагаем перейти уже в, поработать в качестве тренеров, но многие не видят перспективы. Во-первых, малый зал, то есть тут не развернешься особо. Этот зал не позволяет поставить... Два Первую батута параллельно, мы чтобы на тренировать синхронные и нации. прыжки на батуте. Это дисциплина, которая Все, в чемпионатах Украины и в чемпионатах мира. То есть есть такая ручки, дисциплина. Ручки, ладони, тянись, потолку, тянись. Но специалисты есть, есть кому, есть, скажем так, кому Раз передавать свой бесценный открыться. опыт. Раз. Ну, к сожалению. Раз. Не має хороших так сказать, ну, хорошей И базы, хорошей бази хорошої інфраструктури. Тобто повноцінно тяжело розвивати, раз. конечно, вид спорту. Ну Но... ничего, нормально. Потому, Люди в нас як раньше, работают на ентузіазмі і меру своїх сил стараются це делать на міжнародних змаганнях. Учні школи більше дивуються чужим залам і губляться від вільного простору у повітрі і на землі. Один раз в 2010 році був в Болгарії. выступали там команды. Это был первый мой старт, поэтому не очень удовлетворить. Если сказать по десятибальной шкале, то на 6-7. За 10 лет тренировки, конечно, это уже до автоматизма все дошло. Но поначалу, да, было трудно это все контролировать. Ну, добился. В 2005 году также воспитанница нашей школы, моя воспитанница, выиграла Кубок мира в Болгарии среди юниоров. Антонова Сюзанна возраст сейчас очень помолодел, как и во всех видах спорта. Ну, в смысле я говорю, за гимнастические виды спорта как гимнастика, спортивная, художественная акробатика, прыжки на батуте. Вот. Если мы раньше брали 7, 8, 9 лет набор, то сейчас 5, 6, 7. А уже в 9 лет у нас проводится спортсмены выезжают, если они подготовлены на чемпионат Украины среди юношей. То есть немножко омоложение пошло как во всех видах спорта. Свой первый взрослый разряд я заработал на чемпионате Украины в городе Славутича. Звернули увагу. Первый дорослый. Сделал комбинацию свою первую. первую. Это я был первый раз на чемпионате Украины. Я выступал в э, индивидуальных прыжках в городе Славутича и сделал первую свою комбинацию. Сальто на спину, встать назад, сальто, половинка, ноги в бланш, сальто согнувшись, группировка, в верти половинка. Для того, чтобы попасть в финал, мне не хватило высоты. Раньше было лет 10-15 назад, будем так сказать четыре школы. У нас город Днепропетровск был один из лучших центров для подготовки в сборную Украины спортсменов. Четыре школы. Интересно очень проводились соревнования. Те же чемпионат области, те же чемпионат города, где была конкуренция. Было много споров с тренерами, кого, кто взять, попадет в сборную области, кто поедет на чемпионат Украины, к сожалению, большому сожалению, что у нас в области осталась одна школа из четырех, вот в этом нашем, так сказать, дворце спорта. Вот. И провести соревнования, чемпионат области, города, это мы проводим как чемпионат детской-спортивной юношеской школы. Да. И набор только со своих спортсменов. Тем более сейчас... Интерес к спорту, я думаю, что это всем известно. И не только спортивным работникам, но и также родителям немножко пропал, потому что заставить ребенка куда-то идти в дождь или в снег, удобнее ему сесть возле компьютера, посидеть и провести время свое. А тут, як і будь-який спортивний снаряд, має певну вартість та й вічного нічого не буває. Сама рама вистачає надовго. Нам наш е председатель радітельського комітету е Анатолій Кушнірьов його вну вну внучка займалася наша школа. Вона була призоркою чемпіонкою України серед юношей. І він добився серед депутатів. чтобы нам приобрели германские евротрампы, на которых, ну, это международные батуты, на которых проводятся официально чемпионаты Европы, чемпионата мира. А до этого у нас были ленинградские батуты, рамы, которые вот я пришел работать на этих рамах, начинал работать в 1978 году. И не менялись ничего. Единственное, куда к раме пружина цепляется, мы переваривали, потому что протирались крючки. А рамы вот служили у нас ну, на протяжении где-то лет 30, наверное, то и больше. А меняется только сетка, ее буквально где-то ну, максимум 3 года. Вот последний раз я звонил в Харьков, где-то около 30 тысяч гривен. Но они не годятся. Вот наши сетки, которые делает Харьков, они не подходят на евротрампские батуты. Одна пружина стоит 12 евро, а нам надо 112. Виртуозность спортсмена у повітрі викликає захоплення, але, якщо це ваша дитина пришла на перше тренування, виникають питання до тренера. Родители, когда приводят своих детей, спрашивают. Александр Федорович, ну вот насколько это опасно, Ну, я сразу привожу пример. У меня две дочери, одна мастер спорта, вторая мастер спорта, и призоре чемпиона Украины, участники чемпионата мира. Я говорю, ну, если был бы настолько опасен вид спорта, то кто бы мне считал нормальным отцом, что я своих детей заставил тренироваться. То есть это, как сказать, тяжело в любом виде спорта, даже бывает вот художественная гимнастика, вроде бы ничего такого, девочка бросила булаву, подскользнулась и опасная травма. Поэтому здесь трудно судить. Чаще всего это перелом руки, вывих перелом, ушиб, потому что приземление, особенно это касается новичков, или даже кандидатов мастера спорта, мастеров спорта, при обучении новых элементов, сетка жесткая, в принципе, когда обучается тренер, э, у нас э, вот лонжа висит, э, сначала мы в лонже сложные элементы обучаем, а потом э, на новые элементы тренер бросает мат. первую обязательную комбинацию то же самое постараться в центре раз раз руки на месте выровнялся простые выровнял на месте руки Ну, нормально, неплохо. Висота. Про це ж кажуть і самі спортсмени. Нехай не дуже складно і лякаючись камери на відміну від висоти. Зате щиро і чесно. Перелом руки можна сказати так. У мене права рука вийшла в другу сторону. Балувався із своїх друзів. Від брата тільки привів. Скоро в марті їде на чемпіонат України. Первый раз в своей жизни. Ты где сейчас учишься? В колледже. В ракетокосмическом. Летчиком. Ну, приходите, вам понравится. Высота – это полет. Вы почувствуете себя птицей. Ну и, конечно же, тренера. Тут единственные такие хорошие тренера во всей Украине. Когда вот они заканчивают вид спорта, вот, они уходят... Вот у меня на данный момент где-то человек 15 работает за рубежом. В шоу в Китае, в Испании, в Германии, в Израиле. Многие приходят у нас с других видов спорта. Вот я упоминал фамилию Наташа Косшельева, чемпионка Европы. Она пришла с гимнастики, со спортивной гимнастики. И, в принципе, у нас получилось. Она была неоднократной чемпионкой Украины и чемпионкой Европы стала. Добре, що батут не лише дисциплінує спортсмена і змушує його бути об'єктивним. У мене набор висоти не виходить, тому що у мене слабий толчок. Качать ноги і там спину, прес, там, присідання робити. Кожним утром я делаю фізичну зарядку, яку входить розминка голови. плечей, рук, кисти, спины, ног, гибкость. Я когда летом хожу с, с моими родными на батуты, такие аттракционы, я показываю там мальчикам, девочкам, что я могу. Там взрослым еще даже. Они были в шоке. А это же оценка своих интересов. Мне здесь все очень нравится. А если до, от 1 до десяти, может... 9. Может попрыгать то, что я захочу, то есть там всякие сальто, может просто размять элементы для комбинации. У меня самая сложная это комбинация с двумя двойными. Два вперед с поворотом и два назад там входит в эту комбинацию. Моя тренировка длится около двух часов мои тренировки меня больше как дисциплинируют родители относятся очень даже хорошо они то есть восхищ... восхищаются радуются как я привожу медали прыгаю у нас же есть управление спорта то есть Александр Игоревич Осипов руководитель ну в принципе все знают о положении дел прыжков на батуте все знают о проблемах нашей спортивной школы федерации прыжков на батуте Тому, ну, якщо будуть можливості в будущем, то будуть розвивати і этот вид спорту, прыжки на батуті. Ми обрали стрибки на батуті не тому, що цей вид спорту відображає назву нашої програми. І не тому, що це складно координаційний вид спорту. Просто це дуже красиво. І дуже шкода, що стрибки на батуті поступово перетворюються на вимираючий вид спорту в Дніпрі.